Лентяйка. Временный интернет есть, а посуду помыть нет. История просто выдуманная, да и кухня, похоже, не ваша. Да и вообще, зачем заводить второго ребенка, если у вас даже нет денег на посудомойку? Да и вообще, мне плевать, что вы беременная. Напишу лучше о том, что вы толстая или ленивая. Именно такие комментарии я получила под видео, где поделилась о том, что муж просто купил мне посудомоечную машину. В основном, конечно, мужчины считают, что мыть посуду – это прямая обязанность женщин. Но вы только представьте, насколько нам, женщинам, облегчает жизнь стиральная машина, робот-пылесос, мойщик окон, сушильная, ну и, конечно же, посудомоечная машина. Мы не утопаем в бытовых делах, а уделяем время себе, своему развитию, ну и, конечно же, детям и мужу. И да, такой вопрос, почему люди, которые против посудомойки, еще не стирают свои вещи вручную?